Так, ты меня слушаешь? Смотри, у тебя есть друг в Кокобанде, да? Приходит к тебе, ест твою еду. Вот, например, он с одного забора на другой прыгает. Что ты скажешь? Вот он просто прыгнул, действие сделал. He did it, понимаешь? He did it, произвел какое-то действие. Вот он не допрыгнул. He didn't make it, он не смог. Еще раз объясняю тебе. He did it, это он просто сделал. Что ты мне показываешь? О, красотка. He did it, это он сделал. He made it, он смог, он допрыгнул. He didn't make it, он не допрыгнул. Ты понимаешь, о чем я говорю? Или ты не понимаешь? Ну, повтори.